Итак, на повестке дня ремонт супермашинки. Причины были простые. Шумит подшипник. Ну, слышно, как шумит. Не греется нагреватель, который загнил. И что-то еще был забит. А, тут клапан был забитый. Промыли, прочистили, полмашинки разобрали. Хайер. Вот такая модель. Здесь вот кто-то вообще не ухаживал за ней. Все это говна столько, что я не знаю, что здесь можно было стирать. Строители, наверное, ремонтировали, мылись. Поэтому утром машина, вечером стирали машину чинили. Поэтому работаем.